Привет, дорогие друзья! Моя жена небольшой промежуток времени работала в одном из ресторанов города. Так вот, после того, как она уволилась и расторгла договор о э, неразглашении салатных тайн, она вынесла этот рецепт с работы и принесла его мне. Она мне делала его на праздники, и я понял одно, что лучше салата от бадуна нет. Чем мне нравится этот салат? Он мне нравится э, тем, что э, его можно охарактеризовать одним словом ⁇ освежающий. Если ваша голова не допила или перепила, э, она требует э, погасить этот недостаток. И вот этим салатом мы этот недостаток спокойно будем погашать. Давайте приступим к приготовлению данного рецепта. Если вы его сделаете к Новому году, этот салат, всем гостям будет легче. Помогите им, помогите им этим салатам, и они будут спокойно сидеть и употреблять алкогольные напитки. Давайте приступим. В начале работы сварим куриное филе. Лавровый лист, душистый перец и гвоздика. Одна столовая ложка соли. Пока варится грудка, нарежем грибы тонкими пластинами. Лук нарежем полукольцами. Начинаем обжаривать грибы с луком. В разогретую сковородку высыпаем грибы. Поджарили грибы, закладываем лук. Присаливаем. перемешиваем и жарим до полной готовности. Огурец нарезаем тонкими полосками. Нарежем куриную грудку на небольшие куски и дадим кусочек коту. На большой терке перетрем яйца. Перед заключительным этапом нарезаем зелень. У меня в данном случае укроп. Выкладываем салат слоями. Сверху курицы один из самых полезных компонентов данного салата ⁇ это майонез. Размазали ровным слоем майонез, затем идут грибы. Сверху грибов майонез меньшим слоем, чем на курицу. Сверху грибов ананас. Опять немного майонеза. Самую малость. Огурцы. И на огурцы снова небольшой слой майонеза. Последний слой салата яйца. И для красоты сверху притрусим зеленью. Все, ребят, салат готов, наслаждайтесь. Приятного аппетита.